находится на уровне верхушечного толчка, здесь выслушивается митральный клапан. Первый тон более громкий, более продолжительный, более низкий, возникает после длинной паузы. Второй тон более тихий, более короткий, более высокий, возникает после короткой паузы. Вторая точка выслушивания, второе межреберье по парастернальной линии справа. Здесь выслушивается аортальный клапан. Второй тон после короткой паузы не совпадает с верхушечным точком и пульсацией сонной артерии. Здесь второй тон громче первого тона. Третья точка аускультации с левой стороны, второе межреберье по парастернальной линии. Второй тон громче, чем первый тон, возникает после короткой паузы. Четвертая точка аускультации, находим мечевидный отросток. Здесь находится трикуспидальный клапан. Первый тон громче, более продолжительнее, выслушивается после длинной паузы, совпадает с верхушечным толчком и пульсацией сонной артерии. Пятая точка выслушивания – это точка Боткин-Эрба, находится на уровне третьего и четвертого межреберья. Выслушиваем частоту сердечных сокращений. Тоны сердца ясные, ритмичные, частота сердечных сокращений 79 ударов в минуту.